Друзья, дело близится к закату. Сейчас 19 часов, 1 мая. Мы закончили класс примерно в 4 часа вечера. Сегодня приехали всего две женщины, две студентки, одна из Киргизии, другая из Симферополя, влюбленные в живопись. Понятно, что самолеты не летают, тяжело добираться, и все-таки поезда есть, даже автобусом можно из Москвы доехать. Завтра еще к нам присоединится одна студентка из Москвы, приедет на поезде. Мы писали у кота на Чеховке. Мое любимое место. Действительно, с одной точки можно писать во все стороны, и будут разные этюды, разные состояния. Чуть-чуть, буквально 2 метра переместишься, и другой мотив. Поэтому не случайно я люблю в Гурзуфе писать очень. В конце ролика покажу, что мы сделали, а сейчас несколько вопросов. Ольга Данилова. Сочетание цветов у вас необыкновенное, а обычную девушку вы превратили в невидную красавицу. Неужели вы так любите людей? Люблю. Я отношу себя к людям, которые очень терпимо относятся к окружающим. Я тоже терпимо, понимая весь дурдом. Ну, что делать? Но это апофеоз, если это искренне. Кто-то говорит, что мы не выбираем, где родиться, кто-то говорит, что выбираем. Я не помню, чтоб я выбирал. Но вот, коль скоро угораздило, значит, нужно как-то приспосабливаться. Это значит принимать то, что не укладывается в твою карту мира. Если ты не понимаешь, или если понимаешь, тем более принятие – это знак тождества, равенства, любви. Представляете, любовь и принятие – это одно и то же. Очень сложно это, наверное, представить, но я убедился, что это так. Когда стирается напряжение, ты, например, не волнуешься тому, чему раньше очень активно сопротивлялся, когда исчезает сопротивление, ну вот возникает другое чувство, другое ощущение мира. Ольга Шадрина, вот и у меня также. Все были темные работы, и мне нравилось, а сейчас прямо хочется светоносно, но пока еще не совсем получается. Подскажите, Слава, какой урок в онлайн-школе самый светоносный у вас? Ольга, да, наверное, все, поскольку это принцип. Если понять принцип, то все, что вы делаете, даже вечерний пейзаж будет наполнен светом. Он просто будет вечерний, но будет свет. И в картине будет много цвета. Цвет будет глубокий, но будет цвет. Не будет просто какая-то серая, черная краска, а будет цвет, сочетание цветов. Все в этом дело. Так что даже если вы посмотрите урок, который, как он называется, не помню, но вечерний пейзаж, посмотрите, решение его очень такое, преувеличенное, может быть, показаться. Но мне нравится преувеличение в живописи, потому что в этом есть какая-то радость. Так что выбирайте различные состояния в природе, различные уроки мои передают различные состояния. И то, что сейчас близко освоить, если хочется, близко что-то, да, особенно, посмотрите его, потому что нужно насмотреться, нужно понять принцип. Тут такая штука, что ты вроде бы все понимаешь, но не получается. Вопрос практики. Нужно просто много работать, большой опыт должен быть пленерный. Но штука в том, что ты, когда пишешь, тебе же нужно перестроиться, на новые рельсы встать, понимание. Поэтому важно не забывать вот эти принципы, о которых я толдычу в уроках, на живых классах, конечно. Так что выбирайте любой, можно после 16-го. Первые базисные вы знаете, 1, 13, 28. А потом после 16-го начните и дальше. Посмотрите интуитивно какой-нибудь из них, и дальше вы сами поймете. Везде какая-то изюминка в каждом уроке, есть какие-то вещи, которые не повторяются. Даже одно слово, которое попадает в точку,
может изменить вообще понимание живописи, а следовательно и даже жизни. Ну, у меня так было. Вася Пупкин, расскажите, пожалуйста, об использовании вашего карманного этюдника. Плюсы-минусы. Хочу сделать себе такой. Стоит ли? Ну, думаю, стоит. Я никак его все-таки не беру с собой, потому что я как-то приспособился вот к своей треноге, к своей, значит, палитре. Ставлю кассетник. Из кассетника вынимаю либо маленькие форматики у меня туда наклеены на малярный скотч, либо средний 31×41. И мне как-то так хватает. Карманный этюдник я купил, и мне даже подарили один из наших. Я попробовал. Мне все, в принципе, нравится. Единственное, долго приходится все как-то настраивать, подстраивать. Мне же нужно, чтобы мусорка была, чтобы полотенце было. Я люблю удобство, чтобы все было под рукой. Значит, это все нужно настроить. Тем более на маленьком размере. Это как говорят производители, дизайнеры автомашин, что маленькая машина стоит столько же, сколько и большая. Потому что в маленькую тяжелее впихнуть кондиционер, всякие приблуды и прочие механизмы, которые должны быть впихуемы в эту мелочь. Так и здесь. Те же самые удобства должны быть, но в малом формате. Тем более площадка для разведения красок уменьшилась сильно. Значит, мне нужно краски выдавить, которыми я пользуюсь, и в эту площадку умудриться, значит, делать замесы на одной такой вот пятачке, на одном. Сложновато. Поэтому пока что я не очень-то, ну, попробую все-таки с ним иногда ходить. Эта штука, идея была в чем? Идешь куда-нибудь на час, на прогулку, есть время, раз, вытащил, чик-чик-чик-чик. Но мастихина, в конце, приспособиться надо. Может быть, даже без кисточек. Мастихина понамастихинил там, салфеточкой вытяжь так, чтобы не раскладываться все это вот румяна. А нет, так по-простому. Надо просто приспособиться, Вася Пупкин. Но вы поделаете сами и расскажите. Стоит, наверное, если вы заядлый такой вот ухажер. Опять Вася Пупкин. Как вы оформляете на продажу нашлепки? В рамку или как-то иначе? Ну, как-то иначе и в рамках тоже. Бывает так, что человек, например, заказчик хочет какую-то дорогую раму. Ну что ж, я отсылаю прям холстик, наклеенный на ДВП или какие-то, значит, пенокартон, различные поверхности. Клею резиновым клеем. Но это зависит от заказчика, кому что нравится. Можно оформить вообще хоть в фоторамку. Ведь смысл-то, дороговизна этого этюда, этой работы в содержании, а не в обрамлении. Так что по договоренности с заказчиком можно это делать. А так, если работа не заказана, она лежит стопочкой и ждет своего часа. Плаксин рисует. Как раз для этого бывают полезные этюды, чтобы слегка разогнаться и оторваться от земных забот. Раз этюдник испортил, два этюдника испортил, и вот, глядишь, нащупал форму, и как пошел налево и направо кистью махать, и художнику веселье, и окружающим удивление. Прям стихи Плаксин рисует. Слава, вот какой вопрос есть. На какую работу больше всего этюдов, тренировок ушло? И какая работа с первого раза удалась? Сегодняшней работы, например, я 3 написал. 2 среднего размера, 31×41, и одну совсем малышку. Удались с первого раза. Есть работы, на которые много этюдов, тренировок ушло. Одна из таких — «Русалка» или «Ундина». Я по-разному решал. И эдак, и так модель положу, разложу. Это вообще много лет уже длится весь этот безумие мое. А еще со Строгановки я все решаю эту тему, она мне интересна. Потому что
запало мне. Ну, это же жизненная тема, связана с моим вообще пониманием жизни, с любовями, разводами, то есть увлечениями моими, увлечениями, то есть с кем был, на ком был женат, переживания, все это, вот все эти... Это не по книжкам изучаешь, а вот в жизни, что такое любовь и что такое прочее. Вообще вся эта этюдность, картинность – не что иное, как способ познания мира. То есть ты, проживая, реализуешь в картинке что-то, свои мысли, думы. Кто-то пишет строки, романы, кто-то сочиняет музыку, а кто-то поэзию, например. Кто-то танцует просто. Это легче всего. Ну, как кажется. Но если посмотреть, как танцует танцор-профессионал, например, я не знаю, Буба Косторский, например, оригинальный куплетист, ну или, конечно, Барышников, то сразу так не спляшешь. Нужно немножко попотеть, что мы, собственно, и делаем на классах. И приезжайте, в конце концов. Ну, чего я тут делаю-то без вас? Но сейчас не можете, на июль идет запись, 1-5 июля. Здесь же будем работать, у Гурзуфе. Приезжайте, записывайтесь. Набор идет. Я очень люблю маленький формат. Я даже не назвал бы эти работы, которые я пишу на небольших форматах, этюдами, потому что я в них вкладываю ощущения. Я пишу ощущения, свой восторг от того, что я вижу. Писать на малом формате довольно-таки приличного размера кисточкой – это вообще для многих странность. Но оказывается, это возможно. При условии, что мы очень обобщенно, широко смотрим на сюжет, на мотив и разбиваем его на составные части. Фактически мы превращаемся в некое подобие сканера, который сканирует пространство, но не в полноцветном режиме, а настроен он, например, на 10 точек, на 10, он должен в 10 областей все это превратить, условно говоря. То есть, где много деталей, он раз, но одного тона он обобщает в один кусок. И мы таким образом приучаемся широко видеть, обобщенно, игнорировать лишнее, не замечать его, а писать от целого. Часто художники говорят, что им размахнуться негде, им нужен большой формат. Но большой формат – это большое количество ошибок. В малом формате они легко исправляются. И сам метод мышления, метод видения не позволяет увязать в деталях, чем большинство грешат. Давайте избавимся от этой привязанности к деталировке. В моей онлайн-школе будут постоянно выходить уроки под серией «Малый формат». Они очень важны, ну просто очень. Умение мыслить широко, обобщенно даст вам возможность безупречно компоновать свои работы, композиционно решать их. Детали от вас никуда не уйдут, но они должны быть на месте.
Им должно быть определенное место. Не во всей картине. Я представляю на ваш суд 29-й урок «Весеннее настроение». Посмотрите его, и ваше настроение, живописное настроение, обязательно улучшится, и вы непременно станете мыслить по-новому и писать по-новому.